Здравствуйте, рада приветствовать на своем канале Вера в Таро. Спасибо, что заходите, ставите лайки, пишите свои комментарии, подписывайтесь. Это очень приятно и полезно. Это такой энергообмен между нами. Пишите свои комментарии, ваши ситуации. Все очень интересно. Интересно не только мне, как резонирует, но и девочкам, которые тоже читают. Да, есть вот расклады, особенно про иностранца, да. Ну, вот понятно, что он не для всех. Но вот там есть люди, которые даже закрепила это, да. Есть девочка какая-то или женщина, вот это вот ее ситуация, да, потому что это очень такой вот был расклад, вот знаете, как личный даже проигрался, да. Вот человек так настроился, почему-то вот пришла эта информация. Настраивайтесь на себя, думайте о себе, представляйте себя, смотрите на себя со стороны, да, какая вы красотка, как все вот смотрят на вас, восхищаются вами, да, и вы на себя посмотрите, похвалите себя. Так, давайте посмотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Какие люди, какие события спешат вам в жизнь, да? Найдем сейчас вас. Ух, как вы настроились сразу, да? Смотрите, вы королева кубков. Я же вам говорю, что вы красотка, а вы правда красотка. Смотрите, какая вся, да? И дом у вас там как-то все красиво. Вообще вы любите красоту, любите, когда все, ну вот вы такая, платьишки, кружавчики, да, не джинсы, там, не кепки. Ну вот такая, любите вы а, красивую обстановку, да, очень нежная сама, женственная очень, такая, как кошечка, да, вот такая вот мягкая, так скажем, да. Десятка пентаклей, вы в своей семье держите все под контролем, да, как-то вот и эти 10 пентаклей, скорее всего, вы. Да, видите, вы тут укротительница тигра. То есть здесь пентакли, свое благополучие, вы тигр, если это жизнь, да, если это вот наша жизнь такая, да, то вы ее укротили, да, смогли подчинить вот эти вот обстоятельства нашего мира вот свои интересы. Такая вот девушка, несмотря на то, что очень мягкая, нежная, да, со стерженьком внутри, да. Кнутик-то у вас наготове, если что. Не только в отношении мужчин, но и вот, да, в отношении именно жизни, да. Ну, десятка пентаклей, мы видим, что и в ближайшем вашем окружении, это или семья, это родственники, да, или там ваша семья, или это вот, например, даже коллеги, да, близко к вам, которые, знаете, бывает такой коллектив уже потом как семья, когда долго работаешь. Да, кнутик у вас вот он, вы там приходите, такая вся красотка, вся в нежных тонах, кучеряшечки, волосики так прям, да, развиваются нежно. Но кнутик у вас наготове, да? Такая девушка. Дальше смотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Какие люди, какие события. Ну, король жезлов к вам торопится, да? А как торопится? Смотрите, гололед, прям ему как-то вот он не уверен, конечно, мужчина, но жезл его ведет, да? Тут и люди какие-то рядом есть, которые ему говорят, ну как так, пускать такую, да? Давай, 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 давай. Хотя, вы знаете, вот, ну нет у мужчины уверенности. Ножки подкашиваются от страха, возможно, да? С любовью своей он к вам, смотрите, с дарами, да? С дарами к вам, со всей силкой. Ну, он понимает, какая вы. Его вполне это устраивает. Ему даже это и нравится, да? Вот именно это ему нравится. Он готов быть вот этим вот тигренком, котиком для вас, да? Да. А это кто такой еще у нас, дружочек? А есть еще один император. Возможно, он ваш муж, так как император. Возможно, он ваш просто главный мужчина в вашей жизни. С ним конец, с ним точка, и он далеко. Как-то вы его, знаете, и побавитесь в то же время, и отодвинули, заблокировали, да? А он что? С чем? Ну, с ним конец однозначный, да. С ним конец однозначный. Прям все, бесповоротно, точка. Похоронили. Но тут либо вы, либо он скучает за вами, да, у него тоже любовь к вам. Ну, так хочется ему вот заглянуть за деревце, за которое вы спрятались, видите, от него. Ну, дай хоть посмотрю на тебя, да, вот так как-то. Ой,
Понимаете, еще и рядом король пентаклей. Тут или вы окружены будете сейчас вот прям вниманием таким, да? Прям, ну все. Это вот был, это вот сейчас на вас хочет посмотреть мужчина. Но тут, скорее всего, это ваш император, он же король пентаклей. Он какой-то, смотрите, очень деловой, очень такой строгий, да, медлительный человек, нерешительный где-то, да. Но не то, что нерешительный, робкий. Ну, не робкий, он вот такой вот. Подумает, постоит, да. Он не то, что из огня да в полымя. Он такой вот, постою, подумаю. Потому что вы-то девушка, посмотрите, какая. Да. Тут и не так-то легко. Да. Не на любой козе подъедешь. Хотя он совсем не на козе. Посмотрите, у него жеребец, да. Очень даже внушительный. Вы императрица. У вас любовь на пороге. Да, к вам спешит, торопится, к вам спешит, торопится. Что, какие события? Очень много событий. Вы такая девушка, такая женщина, либо статус императрицы к вам летит, да, все-таки вы будете. И здесь, если застолье, если это рассматривать как свадьба, да, вот у вас на пороге уже очень скоро вам надо торопиться собираться, либо вы прямо сейчас уже начнете торопиться собираться замуж за какого-то вот этого короля. Если вообще рассматривать, если это один и тот же, да, король, смотрите, то он вот сейчас робеет, но он вас любит. Допустим, если это один, да, ну, он ваш главный мужчина был, да, он за вами скучает. И все-таки вы восстановите с ним отношения, у вас будет прям вот свадьба с ним. Муж и жена будете, да. Объединитесь, ну, у вас любовь, да, он к вам приедет. Знаете, вы знаете, тут что я вижу, он прям приедет к вам на машине, наряженной цветами. Слушайте, он приедет за вами, как жених за невестой. Вот правда. Вот такую ситуацию вижу. Так, гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Да, это все случится для вас совсем неожиданно, когда вы вообще не ждете, да? Вам предстоит вот это вот сделать правильный выбор, да? Вас поставят перед фактом, выбирай. Да, вот такая ситуация будет, представляете? А вы не готовы к ней? Ну, вот так. Ух ты, вы такой рот откроете. Да как так? А вот так. Да, это здесь не в качестве обмана, потому что тут есть справедливость, а в том, что вам именно нужно, вот перед вами две чаши. Или. Вот условия вам поставят. Или. Очень неожиданно для вас. Да, смотрите, какие условия. Или конец, или туз пентаклей, да, или прям в изобилие пойдем. Да. На конец ложится туз кубков, любовь. Здесь на изобилие ложится десятка пентаклей. На самом деле очень благополучный брак, если будет, да. И семерка жезлов, то есть вы, ну, под полной защитой будете. Так, гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Да, как бы вы там не сопротивлялись, да, возможно, у вас есть и внутренняя борьба. Ой, да не знаю, как же так, может быть, и не надо. Но вам предстоит тут с мужчиной начать новое, строить новую свою жизнь, да. Смотрите, как они дом закладывают. Стройка, такие молодые все, прям смотрят в перспективу. Вот такие вот у вас надежды на лучшее будущее. Вот, возможно, мужчина вас за собой как-то, понимаете, поведет, да, вот манит он, видите, ее, давай на вот это, на то. Он вам подает, вы ему что-то отвечаете. Вот как-то совместно вы будете какое-то строить будущее. Да, будут какие-то тут и споры между вами. Да, несогласие, ой, прям, смотрите, спор, да? Ну ладно, вы тут будете как-то на волоске висеть, да, так скажем. Но все это милые бронятся, только тешатся, да. Все это кладется в вашу корзиночку вашего опыта совместного. Видите, вы вдвоем набираете эту корзиночку. Да, опыта, говорю, набираетесь, и все вам в пользу, да. Так, тройка кубков, у вас тут ждут вас радостные события, новизна вас ждет. Иерофант — это, если смотреть не с точки зрения опыта, а
семейного эгрегора, да, вы понимаете, что вас ждет новая семья, новые семейные отношения, очаг, да, когда все собираются вокруг него. Мужчина вам в пару, да. Мужчина вас любит очень, вы такая заботливая, да, ему это нравится, что вы такая вот по-женски домашняя, да, фарточки, заботитесь за всеми, там, печенюшки какие-то печете, какие-то там, я не знаю, делаете всякие вкусняшечки, да, вот всем поглажу, всем постираю, все вовремя. Вот как-то ему это очень нравится, он бы и рад бы. Вообще он видит в перспективе, что вы совместно у вас будут даже дети, да, например. Если не детородный возраст, то вот вы за ним заботитесь, и он за вами, да, вот как вот вы за ним, как за ребенком, да, он за вами, как за своим ребенком. Вот такие вот отношения теплые, хорошие, да, домашние. Э, Знаете, как вот забота, да? Забота о здоровье. Вы о нем, он о вас, может быть, он какие-то лекарства там принимает, да вы прям вовремя там все ему. Горячее питание, правильное питание. Вот слегка так вы будете друг в друга вкладываться, оберегая друг друга от всяких неприятностей. Опять королева жезла, воспоминания. Так, а это к чему? Какие у вас тут? Гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Девушка, королева, с которой раньше вы дружили. Она из вашей жизни, где вы раньше с ней, да? Тут не обязательно любовь, а дружеские отношения. Да нет. Вот понимаете, вот в вашем случае никаких девушек быть не может у вас. Нет, это не про подругу. Увы, нет. Тут опять мужчина. Опять вам будет маячить мужчина, который где-то там находится, связан каким-то. Но связан с вами, во-первых, воспоминаниями, у вас любовная связь была. Он все время вас думает и будет как-то вам напоминать об этом, да, давать знаки. Я тут, посмотри на меня. Ух, какая вы, да, соблазнительница. Вы звезда, и он вам маячит тоже своим маячком. Я тут, обрати на меня внимание, какой я весь волшебник, да. Будет вам писать этот мужчина. Ну, тут, смотрите, он будет вам писать. Очень приятное вам будет писать. Ну, он по-честному к вам, да. Но, конечно, он будет вам писать любовные послания. Он бы хотел бы с вами увидеться, приехать, развить отношения, да, которые какое-то время уже висят никуда. Ну, то есть с ним вы не поддерживали связь. Да, совсем не было общения с ним. Болотце. И он по интернету вам это все пишет. Но двигаться он к вам пока нет, не собирается. Либо вы не развиваете отношения как есть по интернету, так и есть. Да, нет. Перспективы этих отношений нет. Здесь вот на таком уровне и не надо далее. Тут что-то как-то вот обиды, боль, да. Ну, лучше не развивать эти отношения, да. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Да, это все про этого мужчину. Он будет вам писать, что он скучает по вам очень. Посмотрите, как он скучает. Прямо ему аж там вот не в моготу, да, как ему хочется искуситься вами. Да, прям с этой скатиться на веселе, с горочки, будь что будет, да. Покататься с вами, да, угу, порезвиться. Посиди, дружочек, там еще, да. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Этот мужчина просто не оставляет вас в покое, да? Да. Ой, он живет, он рассказывает нам, я не такой. Да, ну и что ты не такой, не нужен ты. Я один живу, смотрите, как он живет, да? Возможно, даже мусор не выносит вовремя. Сидит там неухоженный какой-то, подобносился в своем доме, да? Уже давно пора убраться. Посмотри, хоть пригласи фирму «Золушка» называется. Нужно обновить слегка. Там, где ты находишься, вообще как-то фу. Может быть, он и перебаливает, знаете, как вот. Ну, знаете, как мужчины, бывает, перебаливают с рюмочкой, да, дома. Ну, вот так вот у него там как-то. Но все это от любви и большой к вам, да. Вы же вот
виноваты. Вы же вот так вот его. Угу. Да-да-да-да. Помутнили ему рассудок. А он так хороший, да? Ну вот вы так сделали, у него прям крыша поехала. Да. Гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Вот вам говорит Вселенная, да? Двойка мечей. Не разговаривай, закройся на эти смски. Не надо двигать это колесо, да? Не надо преодолевать эту ситуацию, какая есть. Гони его шлангом от себя. Какую бы он там рубаху красную не одел, хоть расписную. Да. Так и будешь у него хайпристас, верховной жрицы, да, тянуть. И вообще это тяжело тебе с ним будет. Не надо раскрываться перед ним. До свидания. Вот послушали, какая вы красотка. Подняли свою самооценку. И давай, дружочек. Мимо проходим. А тот-то вот мужчина первый очень даже. Какие еще события у вас на пороге? Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Еще давайте посмотрим. Так, какие события? Ой, 2 короля у вас. Поздравляю. Что один, что другой к вам, значит, тут и с ревностью, и с любовью. Ну, понятно, нам Вселенная повторяет, что все в ваших руках, вам выбирать, да, куда направлять свою колесницу. С одной стороны, вы едете с одним, которого уже выбрали, а этот петушок, смотрите, куда, да, побежал в сторону, расправив крылья. Все ясно. Так, давайте тогда посмотрим совет. Вот это вот главное событие. Больше тут событий нет. Ну, куда же еще больше? Смотрите, как тут все замечательно, да, с точки зрения девочек. Всем так нравится быть такой куколкой-красавицей, звездой-соблазнительницей. Так, совет вам от высших сил, как себя вести. Совет вам от высших сил. Закончи общение с тем, который тебе вот так вот там что-то. Эй, я тут, смотри, давай встретимся, да, искушать вас будет. Не надо, точка. Не надо и точка. Совет. Мы уже там это видели. Хорошо, спасибо, повторили. Да, вы запомните, да, какой там вам маячит маячком своим. Что-то красная тряпка у него, и футболка там одета, или рубашечка. Да, вот посмотрите, что он там, чем вас красненьким будет привлекать, раззадоривать, да. Красный цвет любви, цвет страсти, что-то такое будет вам там предлагать. Венцо красное, например, выпить. Так, где-то встретиться. А вот этот король, который, помните, робел и любит вас. Да, он прям, ой, так, ой, ну у него, ну просто вообще. Так любит вас. Поторопитесь, не тормозите, да? Не отдаляйте его. Он на самом деле к вам с чистыми намерениями, да? Не прячьтесь от него, не расстраивайте его. Вам с ним надо вот или помириться вам с ним надо, или объединиться в общий мир, да? Вот видите, вместе вы торопитесь быстрее, что-то там заканчиваете и начинайте с ним 9 пентаклей. Да. Вот такой вам совет. Так, послание из будущего для вас. Сейчас посмотрим. Послание из будущего для вас. Ты счастливчик, у тебя все будет замечательно. Видите, какая вы рыбка золотая, да, для кого-то. Ну и вам эту рыбку. Загадывайте желание, все исполнится. Ты не зацикливайся, отпусти ситуацию, все разрешится наилучшим образом, да. Это вот, наверное, про того, который там маячит. Угу. Ну, а там сами смотрите, какая у вас ситуация. И третье. Эти трудности все временные, скоро все наладится, наберись терпения. Да. Все сложится наилучшим образом для вас. И ангелов давайте возьмем. Сейчас такое время, да? Рождество, святочная неделя. Ангелов послушаем.
Часто у нас этот ангел теперь выходит. Да. Отлично. Смотрите. Весной. Или это мужчина-телец, или это апрель-май. У вас произойдут изменения в жизни. Какого характера? У вас будет застолье, или вы знаете, как людей пригласите, угощать будете, да? Ну вот если мы говорим там о тех событиях, то как будто у вас будет какой-то праздник, да? Кто девочки, например, молодые, у вас свадьба может быть. Почему? Да потому что вы пойдете жить в этот дом с мужчиной. У вас будет общий дом с мужчиной. Смотрите, как сколько цветов у вас. Там будет благополучие. А вот здесь мы осень видим, да? Вот смотрите. Конец августа, сентябрь. Уже у вас прям совместное проживание. Все будет. Вот с весны до осени у вас вот такой период будет. Какого-то благополучия с этим мужчиной. Пусть так и будет. Пусть все сложится наилучшим образом для вас и вокруг вас. Пишите свои комментарии, как с вами резонирует, все читаю. Пишите свои запросы, будем рассматривать.